Что еще за прикол? Работаю детским тренером по футболу. Где ты отдыхал? В Дубае. Ну Мы ладно. же будем бегать? Ну да. Сейчас, чтобы было интересней, кто гол не забьет, должен сделать кувырок. Кувырок умеете делать? Да. Старт, внимание. Кирилл, посильнее пасуй. Ну все, тренил на этом филиале. Вот такая у меня работа. А вот мой красавчик. Я его на светофоре, короче, на бок положил.